плавно воды несла голубая шексна из приволи лесных, из-за пажити. На крутом берегу, да в деревне родной, расцветала Марьяна пригожая, белолицая да темноглазая. Выходила она в чисто полюшко, голос звонкий роняла на солнышко, травы росные земные кланялись. А вечерней порой на скамье золотой за красивую красную прялкою средь подруг мастериц всех звончее была, пела песни красивые, разные. И приметил ее паренек молодой, с головою светлой, да с душою чистой. И спала тебе красная девица, ты не прячь свое белое личико, приглянулась ты, горлица, шибко мне. Вышей мне полотенце с калиною, да с волшебною птицей загадкою на райском кусте с золотыми яблочками. А Марьяна пригожа и премудра была, да слыхала она то предание, как летала по свету жар птица, да светила, что ясно солнышко. Угодила Марьяна, красивый рушник вышила, помолясь да по рукам. Ну а там, как водится, честным перком, да и за свадебку. Дело знай, прославляй Шевкинский край.